Грузовичок Лёва. Это домик, в котором живет грузовичок Лёва. Лёва, выходи! Ой, как много снега перед дверью! А если Лёва выйдет через эту дверь, то сможет подняться вверх на лифте. Со второго этажа можно спуститься вниз по горке. Все дорожки замело. Пора собирать снегоуборочную машину, да? Выгружай детали. Будем их соединять. Большое шасси. Колеса. Мотор и приборная панель. Заборный ковш, в который машина будет собирать снег с дороги. И жёлоб, через который она будет отбрасывать снег на обочину. Почти все готово. Но одного колеса нет на месте. Лёва, поищешь колесо? Ага. Под елкой нет. И здесь нет. Смотри, его завалило снегом. Это не колесо. А это колесо? А это? Конечно, клади колесо в кузов, Лёва. Ставим колесо на место. Ура! Снегоуборочная машина готова. Посмотрим, как она работает. Получается, какие чистые дороги! Теперь Лёве будет удобно заезжать в свой домик. До свидания, Лёва!
Грузовичок Лёва. Это грузовичок Лёва. Привет, Лёва! Куда ты едешь? Смотри, Лёва проезжает пшеничное поле. Что же он будет собирать сегодня? Выгружай детали, Лёва! Начнём! К большой зеленой платформе прикрепим колеса. Два с одной стороны и два с другой. Установим заднюю часть. И кабину. Красно-белую трубу. Фары. И специальный режущий аппарат. Лёва, у нас получается комбайн. Не хватает только мотовила, чтобы с его помощью направлять колоски к ножу. Поищешь? Ага. Ты хочешь поискать прямо на пшеничном поле? Отличная идея! Смотри внимательно! Колоски высокие! Тебе щекотно, Лёва? Нашли! Клади мотовило к себе в кузов. Наш комбайн готов. Давай посмотрим, как он будет собирать урожай. А вот и зерна! Отличная работа! Молодец, комбайн! Молодец, грузовичок Лёва! Грузовичок Лёва. Это грузовичок Лёва в своем домике. Привет, Лёва! Что там на небе? О, тучи! Начинается дождь. А-а. Капли падают Лёве на носик. Хм, Лёва,
Тебе нужно построить новый дом с большой крышей. Но сначала собрать кран, который сломает старый домик. А вот и детали для крана. Клади их в кузов. Выгружай. Ага. Начнем собирать. К большой желтой платформе прикрепим две гусеницы. Наверх поставим кабину. Сиденье для крановщика. Руль. Крыша. И стрела. Лёва, кран готов? Нет, нужно найти большой тяжелый шар, который будет ломать блоки дома. Поехали искать. Грузовичок Лёва приехал на станцию. А это поезд. Давай посмотрим, что он привез. Ты видишь большой шар, который нам подходит? Лёва его нашел. Вот он! Экскаватор Мася едет помогать! Мася, толкай! Спасибо! Лёва, можешь ехать? Прикрепляем шар к тросу. Кран готов. Давай разбирать старый домик. Позовем друзей на помощь. Ага. О! Мася и грузик уже здесь. Мася аккуратно снимает надпись Лёва с крыши домика. Держи, грузик. Кран, начинай работу. Отлично! В следующий раз будем строить новый дом. Грузовичок Лёва. Погрузчик-грузик
складывает бревна на детской площадке. Ой, у него не получается. Бревна соскакивают и укатываются. Лёва знает, как помочь грузику. Нужно собрать новую машину. Лесовоз. Лёва, грузовичок, любознательный, веселый, разноцветные детальки в кузове везем. Лёва, грузовичок, нам с тобой приехал снова. Собирать машину будем здесь. Ты готов, Лёва? К шасси прикрепим кабину. Установим три колеса с одной стороны. И три с другой. Теперь фары. И фонари. Решетка радиатора. Бампер. А сзади мы установим прочные металлические ограничители. Тогда на этой машине можно будет возить бревна. Не хватает только манипулятора. Подумай, чем машина сможет поднимать бревна? Лёва, поехали искать. Посмотри, чем удобнее всего взять бревно. Правильно, вот такими клещами. Пока Лёва собирал лесовоз, грузик сложил бревна. Ура! Получается! Oh!
Лесовоз, ты можешь ехать. Отличная работа, Лёва! Грузовичок Лёва. Это детская площадка. А по ней едет грузовичок Лёва с новыми деталями в кузове. Смотри, как ярко светит солнце. Сегодня на улице очень жарко. Деревьям нужна вода. И цветам тоже. Лёва, привет! Какую машину ты привез нам сегодня? Давай соединим детали и посмотрим. Ага. Кабина. Два сиденья. Шасси. Бампер. Шесть колес. Три колеса с одной стороны и три с другой. Шланг. Цистерна для воды. Руль. Лёва, мы собрали поливальную машину. Только ей не хватает водяных пушек. Поищешь их? Ага. Они должны быть где-то на детской площадке. Кораблик, ты не знаешь, где водяные пушки от поливальной машины? Нет, не знает. Может быть, в песочнице? Лёва, посмотри внимательно. Молодец, нашел. Теперь нужно поставить их на место. А это что? Бейсболка. Когда на улице жарко и светит солнце, нужно надевать панамку или бейсболку. Правильно. Наша поливальная машина готова. Давай посмотрим, как она работает. Присоединяем шланг к цистерне. Разматываем и набираем воду. Вешаем шланг на место. Поехали поливать. Сначала польем цветы. Смотри, им очень нравится. А теперь дерево.
Отличная работа, Лёва! Молодец!